Ну і починаємо з так званої У Москві відбулася псевдо російського диктатора Путіна у своїй промові. Той про Україну не казав. Утім згадав війну, яку назвав. СВО на церемонію зокрема зібралася політична верхівка країни, а Ще російські співаки, телеведучі актори МЗС України напередодні опублікувала заяву. Цитата: закликаємо іноземні держави, міжнародні організації та громадськість не визнавати результатів російських псевдовиборів і легітимності російського диктатора Володимира Путіна. Кінець цитати. Будемо цю тему обговорювати далі. Дмитро Гудков, російський опозиційний політик, з нами на прямому зв'язку. Якщо є, то з ним якраз ми цю тему обговоримо. Пане Дмитре, вітаємо вас. Да, приветствую вас. На що ви звернули увагу сьогодні під час цього зібрання? Ну, а... Якщо ви дивились, звісно, можливо, ви не дивились. Вы знаете, сегодня мы целый день вообще вспоминаем э, инаугурацию 12 лет назад, которая была в 2012 году, когда Путин в полупустой Москве после э, позорных просто позорного разгона мирной демонстрации 6 мая, когда началось первое болотное дело, Путин, э, ну, по сути, перекрыл все выходы, переходы, в Москве и он прям по полупустой пустой пустыне москве добирался до Кремля на эту инаугурацию. Вот и ровно тогда, как бы вот к нему прилип этот образ, что а, Путин сам по себе инаугурации там а, встречи с чиновниками это отдельная история. Вот как бы а, событий которые, бы поддерживали граждане России. Mm -hmm. Вот и, а, то что сегодня было на самом деле. Я, честно говоря, даже даже не смотрел и не наблюдал за этим процессом, потому что я примерно понимал, что будет. Путин соберет э, так называемую российскую элиту. Путин в очередной раз. Ну вот даже сейчас вы показываете кадр, да, как он зайдет, и я сегодня даже публиковал, э, извините, можно это да, процитировать стихотворение, которые были всегда очень популярны. Еще без да? лексики Да, да рухлый лист на тротуаре сохнет. Угрюмо люди прячутся в пальто. На крик, когда же эта сволочь сдохнет, уже не спраш... никто не спрашивает, кто. Да? Mm -hmm. Это вот как бы, понимаете, это то, что э, сегодняшние кадры, те ассоциации, которые эти кадры сегодня вызвали у меня. Mm -hmm. да? э, я даже, э, когда сопровождал эти стихотворения фотографии, там не было Путина. Mm -hmm. Но почему-то все поняли, про кого идет речь. Не пане Дмитре, Добре, мої, мої спогади. До речі, я висвітлював вибори у 12-му році е, Путіна. І мої спогади це якраз багато техніки на вулицях Москви, е, багато поліції. Багато силовиків це, от якраз те, що я запам'ятав, але те, що на що я звернув увагу зараз, і про що хочу запитати, які які в мене, е, як скажімо так, тригери, це хуй з містер Путін. Та ми пам'ятаємо цю сакраментальну фразу Труді Рубін, журналістки американської, про яку вона сказала майже 25 років тому, чверть століття. Скільки Путін у владі Хуй з містер Путін? От Хуй з містер Путін, хто він? Та адже ми знаємо, що Сполучені Штати Америки продовжують визнавати його президент. Тому. Попри те, що їх сьогодні не було представників Франція. представників, тобто, посол був під час інаугурації, але е, визнавати не визнавати не визнають. Е, Україна не визнає. Тобто, хто він взагалі? Ну, а, Путін, звісно, воєнний конечно, Можна було воєнним преступником назвати ще й После аннексии Крыма, но после 20, после февраля 22 -го года, это военный преступник, который а, разыскивается во всех странах, которые ратифицировали римский статут, да. Mm -hmm. а, это там большое количество стран, где если Путин появится, то его просто обязаны арестовать. Путин это человек, который а, виновен в убийстве мирных граждан Украины, вот, в разрушении украинских городов. И Путин – это диктатор, который узурпировал власть в стране и нарисовал себе, ну, как минимум, половину голосов в условиях, когда ни одного независимого кандидата с антивоенной позиции не было на, на этих выборах. То есть ну, вот, вот кто мистер Путин – это человек, который на самом деле уничтожает будущее не только Украины, а в первую очередь будущее России. И Путин – это человек, который, ну, наверное, худший, один из худших э, руководителей в истории нашего государства. Дмитро, далі про ще одну тему, якою власне і Путін любить маніпулювати на моє здивування, її не було у цьогорічній так би мовити інавгураційній промові. От він доручив провести навчання нестратегічних ядерних сил Росії, аби підготувати їх до виконання бойових завдань. Про це повідомили у російському міноборони у заяві. Йдеться я цитую у відповідь на провокаційні заяви та погрози з боку заходу. Кінець цитати водночас речник Кремля Дмитро Пісков уточнив, що мова а, зокрема про заяви Еммануеля Макрона щодо намірів відправити в Україну збройні сили Франції. Водночас у міністерстві оборони Білорусі, слідом за Росією, заявили, що й самі проведуть раптову перевірку засобів носіїв нестратегічної ядерної зброї, зокрема комплексу іскандер і літаків су 25 Дмитрий, як ви можете пояснити такі заяви? І наскільки ми бачимо, читаємо, що дати точної таких навчань їх немає. Тобто, ми можемо очікувати слідом за заявою про проведення таких навчань, дату, коли вони будуть проведені? Ну, а первок на карше, като время проработав. В Государственной Думе, которая понимает немножко, как работает система, я могу сказать, что э, на вопрос, что это означает. Сегодня ни один эксперт не ответит, потому что задавать вопросы нужно психиатру, лечащему врачу Путина, если такое вообще есть. Потому что то, что происходит в голове у Путина, никто не понимает. И все эти э, угрозы применения ядерного оружия, тактического, стратегического э, это, ну, в общем-то, тема, которая безусловно будоражит умы там э, европейских политиков, да, вот. Но просто мне кажется все настолько привыкли к вот к этому шантажу, э, что уже не очень сильно на это реагируют. Ну давайте мы просто здраво посмотрим на э, на то, как Путин даже встречается со своими министрами. Так, Дмитрий, сейчас появляются такие заявления? Вот с политической даже, точки зрения, на кого они может и к кому а, они а, Путин не способен сегодня добиваться каких-либо военных успехов с помощью конвенциального оружия. Он прекрасно понимает, что американцы выделили деньги, европейцы сейчас объединяются, выделяют какие-то деньги и помощь Украине, что в этих условиях Путин без применения ядерного оружия не может ничего противопоставить. Да? Несмотря на... Отсутствие финансирования страны Америки в течение полугода, ну, все, что мы видим, это Авдеевка. При этом пропаганда российская рассказывает, что мы можем повторить, все, что хочешь. И Берлин захватить, и Вашингтон захватить, и Лондон, и все что угодно. Но этого не происходит, да. Путину нужно за базар отвечать. Угу. Вот, соответственно, и вдруг он видит, что на его, как бы там, все эти заявления никто не реагирует. Ему надо как-то вновь вернуть в повестку тему применения, ну, по крайней мере, возможности применения ядерного оружия. Поэтому он это делает. Это единственное, что он может делать в этих условиях. То есть это, в принципе, на самом деле демонстрация неуверенности в своих собственных силах. Ну, а НАТО, пан Дмитрий Е, не сказал я, про Кылыйск вы а сейчас просто мы нагадаем нашим глядачам э, одну из них. Росія офіційно погрожує вдарити по військових об'єктах Великої Британії. Про це йдеться в заяві МЗС Росії, опублікованій у Телеграмі. Там указано це можливо у разі, якщо Україна атакує Росію е британською зброєю. Також у російському зовнішньополітичному відомстві заявили, що поставки України е літаків F-16 сприйматимуться Москвою як носії ядерної зброї. Та що це цитую навмисна провокація. Может, чьи а, цель одни из тех заяв, после яких Путин начал и Лично я это не воспринимаю серьезно. Потому что любая попытка ударить по объектам Великобритании, да, это означает прямой конфликт России-НАТО. И здесь я хотел бы напомнить вам, вот я сейчас возвращаюсь к тому, чем я заканчивал свое предыдущее выступление, вспомните встречи Путина с Макроном с министрами, да, за вот этим огромным столом, там, 10-12-метровым. Это говорит о том, что Путин боится даже коронавируса. Mm -hmm. Сегодняшнее расследование ФБК про путинский дворец говорит о том, что, ну, как бы мы видим, что для Путина важно, да, для Путина важна его собственная жизнь, удовольствие и все что угодно, но, да, то есть это не похоже на человека, который готов умереть, в войне с НАТО, в войне с Западом, а совершенно очевидно, что все его угрозы это всего лишь попытка а, остановить а, финансирование и поддержку Украины со стороны Запада. Uh -huh. ну, well, это, we... как, ну это как шантаж. Шантаж. Одно сейчас, сейчас бачимо, что Беларусь подхопилась и начинает там как-то проверять свои арсеналы следом за заявами Путина. Я думаю, что на самом деле, мы говорим про Беларусь, то Беларусь, по крайней мере, Лукашенко, да, он всегда занимает такую позицию сидения на разных стульях. То есть он, с одной стороны, вроде бы с Путиным, с другой стороны, за все это время он так до сих пор официально, как, как государство, да, я имею в виду Беларусь, не вступил в войну. Я думаю, что Лукашенко и будет продолжать именно эту политику, то есть он будет делать заявление о, о том, что он там к чему-то присоединится, да, но присоединяться он ни к чему не будет. Ну, то есть такая хитрая позиция Лукашенко. То есть мы говорим то, что Путин хочет услышать ради, ради получения каких-то грантов, но при этом... Подставлятися особо не будем. Вот та позицію Лукашан зрозуміло. Зрозуміло. Дякуємо вам. Дякуємо, що проаналізували ситуацію в Москві і в Білорусі, в тому числі Дмитро Гудков, російський опозиційний політик, був з нами на прямому зв'язку. Щойно говорили про псевдоінавгурацію Путіна.